Всем привет! У нас сегодня шарахнул мороз, -8. Для нас это страшный мороз. Особенно если учесть, что все эти дни была прям нулевая, плюсовая температура и было очень-очень много грязи. Шарахнул мороз, на улице прям очень холодно, машина была грязная. Я поехал, помылся на самомойке. Помылся, и у меня не вытирался ничего, просто обмылся, выехал, она как бы лишняя вода примерзла, как обычно, и застучала на лобовухе. Я думаю, многим знакомый звук в мороз. Начала стучать на или лобовой, или на лобовом. Сейчас, в общем, буду снимать жабо, которая находится пластиковая под дворниками, и смотреть, что же там может стучать и скрипеть в моменты вот эти обморожения, когда мороз на улице. Так что сейчас посмотрим, что из этого получится. Так, нам понадобится головка на 13 и шило. Аккуратно снимаем заглушки с дворников, они резиновые. Здесь проблем нет. Откручиваем сами дворники. Что я сказал, на 13? Я всех налюбил 14. Ослабили и выкручиваем. Тихо, тихо, тихо. Спешка такая штука. Приподнимаем дворник, а здесь наоборот чуть-чуть как бы нажимаем. И тогда он снимается легко. И здесь также приподняли, чуть нажали, выдернули. Здесь у нас имеются клипсы. Хоть туда камера смотрит, да. На серединку нажимаем шилом. Или не шилом. Шилом можно отметки отставить. Вот, пробойчик нашел вот такой. Нажимаем на серединку. И все, и он снимается. Только аккуратно, я в прошлый раз потерял одну серединку. Сильно давить не надо, просто чтобы она надавилась, и все, и она тогда вылезет. Их у нас 4 штуки тут. Вот они по краям. Все, они отщелкнулись. Теперь вот тут сейчас покажу. Трубка идет в водичку, она просто рассоединяется. Просто выдергиваем ее и все, чтобы она нам не мешала. Так. Вот она, клипса одна улетела. О чем я и говорил, надо быть аккуратней. Сейчас будем искать по горячим следам. Так, а что у нас эти приклеенные получается? Что-то я не помню, как я их снимал. Ну да, приклеенные. Аккуратно. Боковые упоры надо аккуратно. А этот оторван. И она вот так как бы на стекло вставляется. Нужно на себе еще что-то делать. Ну, тут мешает. Все, снял.
упоров не было. Вот что проблема. Моча не идет. Не идет. Упор мешает. Ну и что мы имеем? И такое ощущение, что вот эта грязь забившаяся скрипит. Здесь вот есть упоры, которыми она в стекло упирается. Прикольно. Ладно, сейчас буду думать, что сделать. Итак, что мы видим? Вот это типа резинка, которая стекла касается. Она то ли на морозе такая, как пластмассовая стала. И это стопудово она скрипит. Надо что-то подкладывать. Из доступного у меня только в очередной раз есть моделин. Проклеить вот так полосочку изнутри аккуратно. Ну и вот тут на креплениях получается вроде как есть что-то. Можно не трогать. Одно вот это соскочило, когда я снимал. Короче, надо клеить и ставить, потому что она как нож, лезвие ножа острое и жесткая. И 100% она об стекло, вот этот песок набивается там, и по морозу она начинает скрипеть об стекло. Потому что сейчас проехал без жабо, прокатился по гаражам, и ничего, звука не было, никакого лишнего. Вот. Бегло покажу, пока снято. Вот наша тяга дворника. И, кстати, смотрите, как сделаны. Вода попадает и по желобу стекает, не попадая на механизм. И здесь то же самое по желобку и уходит мимо. Очень маленькая, прям вот 2 ладошки. А здесь вон он, фильтр наш, видно. И вон она заслонка, которая перекрывает подачу воздуха. Вон она стоит. Она закрывает полностью приток воздуха. И теперь смотрите, причина скрипа. Вы видите, что на стекле образовалось? А на стекло уже протерло, аж процарапало. Вот этим пластиковым своим этим. Вот он весь иступ, скрип. Отсюда. И вот она по всей длине, эта полоска. По всему стеклу. А теперь сейчас покажу, что я сделал. Я с этой стороны приклеил моделина полоску тонкую. И снизу все крепления, которые снизу стекло обнимают, тоже проклеил моделином до самого-самого края. Чтобы, получается, не пластик терся. Хотя остается вопрос. Она как бы чуть-чуть, как вот изогнутая такая. Хватит ли толщины моделина, чтобы вот этот край не доставал? Ну, время покажет. Такие вот дела. Все, ставим назад. Я снял газовый упор снизу и вот его наверх задрал, чтобы он мне не мешался. С одной стороны. Намного это помогло. Блин, вторую сторону тоже надо снять. Или нет? Не, все-таки надо снять. Итак, вторую сторону тоже снял. Надеюсь, будет полегче. Блин, само крепление мешает. Без них, конечно, было проще. Вот он и первый минус упоров капота обнаружен. Ну, оно теперь как плотничком становится. Что здесь не попал? Кто скрипит? Ну все. Ставим на место клипсы. Все собираем в обратном порядке. Дворники выставляем. И все. Вся любовь.
На этом хорош. Единственное, покажу еще саму клипсу эту. Вот такая она. Когда мы на нее нажимаем, вот она щелкнула, и у нее вот эти усы сходятся. Но также она и насквозь может проскочить. Вообще это две детали. Если найду партномер, то под видео укажу номер детали, чтобы вы могли сейчас заказать. Ее также можно и вверх вытолкнуть, вот, если выдрать. Ну, внутрь как-то проще получается. Раз нажали, и все, и она вытаскивается. Такие дела. Ну все, поставил назад жабо, покатался где-то с часик по городу. Звук этот я больше не услышал. Но в принципе и по видео было понятно, что причина не как в принципе на форуме это обсуждалось, там в комментариях во многих в этот, что вода скапливается и лед начинает вот этот звук издавать. Скорее всего, все-таки это не лед, а именно, видели сами, там была куча песка, грязи. И, кстати, ни воды, ничего я там не обнаружил. Именно вот этот уплотнитель, типа резиновый, становится просто пластмассовым вообще до ужаса. И он, видели, уже натер там себе на стекле дорогу. Пробег всего 30 тысяч, а уже там стекло аж потертое все. Да не могу, потому что там под него набивается песок. Ну и все на этом. А, нет, не все. Сейчас покажу еще прикол сегодня по морозу из-за мойки, какой я поймал тоже. Сначала тупанул, не мог понять, что произошло. Сейчас покажу. Ну а вы ставьте лайки, подписывайтесь обязательно. Мы уже приближаемся к 1000 подписчиков. По-моему, 965 было на последний момент, когда я смотрел. Это круто. Давайте так держать. Спасибо вам, что подписываетесь. Ну и комментируйте, если вдруг что-то не так. Все, пойдем посмотрим. Сейчас сегодня после мойки приехал в магазин, открыл багажник и не смог его закрыть. Вот как он это делал обычно. Он просто тупо не закрывался. Вообще не мог понять, он закрывался, короче, только если его прям как херануть со всей силы, тогда он в этот захлопывался. Потом обнаружил вот такую штуку. Намерз лед, ну вода точнее по резьбе в упор. Позамерзало, и он просто перестал, короче, упираться. Я его там на полоборота крутнул, и она раз начала закрываться. Ну, а так, получается, просто нужно его или выковырять оттуда, ну, или чуть-чуть упор подкрутил. Вот этот, получается, вот он сильно закрученный. Пришлось его закрутить, потому что вон он, видите, во льду весь. Так что опасная мойка на морозе. Ну, сейчас все закрывается, все нормально. Все, еще раз всем спасибо, всем пока.